Так, у нас в фольгу замотана картошка, которая перерезана на две части, и в середине кусочек салка. Вот мы сколько сделали. Размер картошки небольшой. Вот. Сейчас мы будем это все дело вот сюда в группу ложить. С краю. Дровишки вот у нас. Целый ящик. Все открываем. Два ряда картошки. Яйца Фаберже называется блюдо. Вот еще остались на подносе. Ну эти завтра. Прошло около часа, 40 минут. Достаем. О, уже кто-то тут доставал, я вижу. Ряды менял и не? Давай. Раз. Два. Три. Подожди, надо же посмотреть, что здесь. Ну, открываем. Можно многоразово использовать фольгу, да? Нет? О, начинает запекаться. Кусочек салка. Две картошечки. Я думаю, еще надо по это. Огня надо. Вогня, да. На. То ці ложи. Назад ложить? Чего? Я хочу попробовать тоже. Ну давай назад, хорошо. На одну ложи, одну пробуй. Первый ряд. Сюда. Ну, що ти все запутала? Подложим дроби. Ну давай. О! Раз. Дуб. А? Нет, сосна. Это же это. Сосна, кстати. Сосна. Я попробую наколоть их сегодня. Штучки. Скалочек.